Сегодня в меню – салат тюльпаны. Друзья, регулируйте ингредиенты на свой вкус и цвет. Ингредиенты. Яйцо – 2 штуки. Соль – 1 щепотка. Чеснок – 1 зубчик. Творог – 150 грамм. Помидор – 10 штук. Майонез – 1 столовая ложка. Бамбуковые шампуры – 10 штук. Перо зеленого лука – 10-16 штук. Перец черный молотый – 1 щепотка. При желании в начинку помидоров можно добавлять любые другие ингредиенты, какие вам больше нравятся. Украшать салат тоже можно по-разному, главное, чтобы действительно было похоже на тюльпаны. Удачи в приготовлении! Подготовьте продукты. Помидоры хорошенько вымойте, лучше всего подойдет сорт сливка, он напоминает тюльпаны внешне. Вместо творога можно использовать любой сыр как мягких, так и твердых сортов. Приготовьте сразу начинку для тюльпанов. Отварите яйца, очистите и натрите их на самой мелкой терке. Добавьте творог или тертый сыр, чеснок, соль, перец молотый, черный и ложку майонеза или сметаны. Перемешайте. Начинка должна быть густой и вязкой. Подготовьте острый нож, помидоры и маленькую ложечку. На каждом помидорчике сделайте крестообразный разрез до половины. Ложкой удалите серединку, стараясь не повредить будущие лепестки. Заполните каждый тюльпанчик начинкой. Это легко можно сделать той же ложечкой, например, кофейной. Сделайте стебельки. Для этого зеленый лук, перо, вымойте и обсушите салфеткой. Внутрь вставьте бамбуковый шампур. Острым концом воткните стебель в головку цветочка. Первый тюльпан готов. Также поступите с остальными цветами. Оформите их, как вам хочется, оставшимися перышками лука и ленточками. Если вы не знаете, чем украсить праздничный стол, обязательно попробуйте салат тюльпаны. Приятного вам аппетита! Уважаемые зрители, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять его на просторах YouTube. Нажмите, пожалуйста, на колокольчик, чтобы не пропустить мои следующие видеорецепты. Поставьте лайк. Оставляйте комментарии, расскажите об этом видео друзьям в социальных сетях, кнопка под видео «Поделиться». Любой выполненный вышеперечисленный пункт дает толчок развитию данного канала. Большое вам спасибо!